Всех приветствую, доброе утро. С вами Елена, Таро для сердца и души. Сегодня мы будем делать развернутый расклад на 4 королевы. Что стучит, что гремит, на пороге что стоит. Загадывать никого не надо. Мы смотрим именно по событийно, по цепочке. Да? Одно событие зацепляет другое и идет третье. То есть мы идем по одному событию, грубо говоря. Да? Ну, там начало, середину и конец. Напоминаю, что расклад общий проиграется не у всех. За личным раскладом обращайтесь в мои контакты в описании под видео. Можете писать в WhatsApp, Telegram, в Одноклассники. Первый расклад на сферу личной жизни для новых клиентов абсолютно бесплатный. Всего лишь прошу ставить лайки, подписываться и оставлять комментарии. Загадывайте свою королеву. Королева жезлов — это у нас огонь, кубки — вода, пентакли — земля, мечи — воздух. Загадывайте свою королеву, я помолчу. Так, кто не успел, ставьте на паузу, а мы будем начинать. Королева жезлов. Что стучит, что гремит, на пороге что стоит. Периоды можете загадывать, конечно, сами. Но я беру месяц, 3 месяца и полгода. Но, опять же таки, поскольку расклад общий, периоды вы загадываете сами свой. Итак, что стучит? Это отдаленное будущее. Это наши полгода. Что гремит? Это более близкое будущее. Это 3 месяца. И на пороге что стоит? Это вот буквально сейчас произойдет уже. Что стучит? Отдаленное будущее наше, да? Но тут женщина уходит из отношений с мужчиной несвободным. Да, тут борьба двух женщин. Женщина отказывается быть тайной. Выходит из отношений с мужчиной несвободным. Мужчина в браке чувствует себя одиноким. То есть это одиночество вдвоем. То есть ему этот брак претит. Но женщина отказывается быть тайной. Да, мужчина с работы. Можно дальше не раскрывать, да? Нет смысла. Что гремит? Это у нас более близкое будущее. Это 3 месяца. Женщина находится в тайных отношениях с мужчиной, которого она любит, боготворит, но мужчина не свободный. Мужчина делает выбор в пользу семьи, то есть он ей ясно дает понять, что это лишь страсть, да, что дальше за этим ничего не будет, нет ни фундамента, ничего из какой-то там. Но женщина находится в иллюзиях любви, счастья и благополучия, что все будет хорошо. Но мужчина осознанно выбирает собственную семью. То есть он говорит, что это чисто вот по сексу, по никаких чувств тут нету, да. То есть мужчина уходит от чувств. То есть тут, да, тут ясно говорится, что тут никаких чувств нету, что мечты — это лишь иллюзии, а они приносят боль. То есть женщина будет вот в 3 месяцах находиться в иллюзиях о том, что все хорошо, да, что все будет хорошо, что он меня все-таки полюбит, что я полюблю. Но это будут лишь иллюзии. То есть мужчина на самом деле тут никак про чувства тут нету. Да, тут чисто просто про желание. И двигать никуда эти отношения мужчина не намерен. Да, ему тяжело, и он не хочет. То есть в ситуации, вот, в которой он будет находиться, его устраивает, да.
То есть вот это вот приехал-уехал формат, его будет устраивать. Он вас подсадил, да, вот на эти иллюзии. Вы в них как наркоманка сидите, а на самом деле под этим ничего нет. И ближайшее будущее, на пороге что стоит, это у нас ближайший месяц. Ну, мы входим в любовный треугольник. Причем мы не то, что входим, мы в нем уже находимся. Да, в этом любовном треугольнике. С мужчиной. Да, мы уже находимся достаточно, кстати говоря, давно в любовном треугольнике с мужчиной. Мы все ждем перемен в этом треугольнике. Да, мы все ждем, может, какие-то перемены будут, но тут туз мечей говорит, что перемен не будет. В вашем общении перемен не будет, смены циклов не будет, все будет то же самое. Так и будет формат, пока приехал-уехал. То есть, еще раз, да, тут как бы банальная история, можно резюмировать, да. На пороге что стоит? Мы находимся в формате любовного треугольника с мужчиной, от которого мы ждем перемен. Перемены эти не наступают. Но мы очень их ждем, что мужчина будет готов на перемены. Мужчина готов только на легкость. Да? Он готов быть только в пажу кубки, конфетно-букетный период, не дальше. Что гремит? 3 месяца. Да? Мужчина нас конкретно подсаживает на иллюзии, на мечты об отношениях. Но женщина тут, конечно, залипает очень сильно. Она любит, она как бы даже чувствует в этом какое-то счастье свое, да. Но мужчина, опять же таки, не про чувства. Мужчина просто про формат приехал-уехал. И он сознательно двигать отношения эти во что-то больше структурное не намерен. Что стучит? Женщина выходит из тайных отношений, ставит точку, идет в свое новое. Так, да, женщина выбирает себя, свой внутренний мир, она не выбирает мужчину больше, она выбирает себя, то есть она становится на уровень выше, она как будто вырастает вот в этом вот кризисе, да, в котором она была, она как будто на уровень становится выше, и она уже готова выйти из этих отношений. Так, ну как-то, да, из кризиса мы идем в баланс собственный, да, то есть, ну, вот как-то так. Опять же таки, расклад общий переворачивайте на себя, у кого как проигрывается, да, тут может и не полностью проиграться расклад, а часть какая-то, да, вот. Так, я благодарю королеву жезлов. Так. Обязательно не отписывайтесь, как у вас проигрываются расклады, да. И напоминаю, что расклад общий. Я как тараторка говорю одно и то же. Так, да, все, благодарю королеву жезлов. И мы переходим к королеве кубков. Что стучит, что гремит на пороге, что стоит. Что стучит? Это у нас отдаленное будущее. Да? Кто поставит, кстати, тайм-коды, я буду очень благодарна. Правда буду. От меня будет большое спасибо. Что гремит, это более близкое будущее, это где-то 3 месяца. Но опять же таки, период вы можете загадывать свой. На пороге что стоит? Это более близкое будущее, это уже месяц, у нас вот-вот должно случиться. Итак, что гремит? Это отдаленное будущее, это по моим подсчетам полгода. Тут какие-то начинаются телодвижения от мужчины, который никак не действовал в вашу сторону. То есть он полностью отказывался делать выбор в пользу отношений. Он от них закрывался, да, он не хотел никакой динамики, ничего. И тут начинаются какие-то телодвижения от этого мужчины, но он будет проявляться, не выходя из зоны собственного комфорта. Да, все-таки дьявол его начнет двигать вперед. Можно дальше не раскрывать. Что гремит? Это более близкое будущее.
Женщина отказывается вступать в отношения с мужчиной, которого она считает для себя недостойным, запуская в нем трансформацию внутреннюю, вас добиваться, желать вас, да, он поставит вас как цель, потому что вы будете в формате убегающий, он будет догоняющий. Да, вы как будто будете ставить точку на всей медлительности и непонятки. Вы будете вставать в оборонительную стойку и не давать себя. То есть вы будете четкий посыл здесь. Я не готова дать ему себя, он меня недостоин. И вот это запустит в нем трансформацию. Он будет задумываться уже о чем-то более структурном в вашу сторону. То есть он начнет вас ценить. Он начнет о вас мечтать, да. Он начнет делать выбор в сторону расширения горизонтов в вашу сторону. То есть вы будете для него, да, более ценным призом, что ли. То есть вы не станете легкой добычей. Вот это его зацепит. В нем проснется инстинкт хищника. На пороге что стоит? Это вот должно случиться. Ой. Ну, мужчина не свободный, захочет закрутить роман с женщиной, тайный роман. Тут легкость, просто чистая интрижка. Но высшие силы говорят, что не все так просто, потому что этот ли ценный приз нужно будет приложить усилия, чтобы получить этот ценный приз. Нужно работать над этими отношениями, чтобы из них что-то вылезло. Да, то есть подсадить девушку на эмоциональные качели не получится. По-легкому залезть не получится. Придется пройти эмоциональный стресс внутри. То есть мужчина будет в пострадашках, чтобы... Вот как бы высшие силы говорят, что не так просто ее заполучить, потому что ты должен внутри себя трансформироваться и стать более зрелым, что ли, чтобы ее получить. Так, резюмируем, да? На пороге что стоит? Мужчина несвободный, захочет по-легкому закрутить интрижку с женщиной, но не все так просто, потому что женщина окажется не из общего десятка и не будет для него ценным призом. То есть он поставит женщину как целяк. Вот тут просыпается инстинкт хищника. Он захочет работать не над отношениями, а над тем, чтобы заполучить эту женщину, что в итоге, да, по итогу приведет уже к чему-то более серьезному, чему-то более структурному. Что гремит? Женщина будет отказываться, я извиняюсь за шум на фоне, да? Что гремит? Женщина будет отказываться входить в отношения с мужчиной, и мужчина еще больше будет трансформироваться в сторону структуры, да? То есть я не вижу уже, чтобы мужчина был занят, понимаете как? То есть тут прослеживается то, что он не свободен, но тут не прослеживается чистый брак, да? Тут, может быть, встречаются, может быть, живут вместе, да, то есть он как бы тут, да, формат несвободного, а тут уже идет, что женщина отказывается от этого формата, он говорит, что я нет, я не буду, вот это не мое, тут ничего не двигается, я понимаю, что тут ничего не двинется с мертвой точки, мне вообще это не надо, и я вообще в стойку оборонительную стану, я буду охранять себя и свой внутренний мир. И мужчину это зацепит пойти вперед, трансформировать отношения во что-то более серьезное, во что-то более структурное. То есть тут не прослеживается, что мужчина разведется. Нет, тут как будто вот постояшки как будто и не будет. То есть, может быть, они просто на фоне этого всего расстанутся с постояшкой, да, и он уже будет структурно и двигать отношения вперед. Что стучит? Это отдаленное будущее, да, у нас идет. Мужчина, который закрывался от проявления, от делания выбора в уже окончательную сторону женщины, да, все-таки, может быть, это еще и как-то и влияет, окончательно примет для себя решение проявляться к женщине, но не выходя из зоны собственного комфорта, потому что в нем будут бурлить чувства, эмоции, страсть и зависимость к этой женщине. То есть он все равно, да, он будет в кризисе, который заставит его двигаться вперед. Ну, вот такая тут история в жизни, можно сказать, да.
Я напоминаю, что расклад общий, он проиграется не у всех. За личным раскладом обращайтесь в мои контакты в описании под видео. То есть я такие же расклады делаю, но в личном формате. Можете мне написать, и как бы мы договоримся. Так. Я благодарю королеву кубков. А мы переходим к королеве пентаклей. Что стучит, что гремит, на пороге что стоит. Так, что стучит? Это отдаленное будущее. Это по моим подсчетам полгода. Опять же таки, период вы можете загадывать свой сами, какой вам больше хочется. Что гремит? Это более близкое будущее. Это где-то 3 месяца. И на пороге что стоит? Это вообще уже вот-вот должно случиться. Это ну, максимум месяц. Да? В течение месяца должно произойти. Так, что стучит? Отдаленное будущее. Ну, вот тут тоже то же самое. Мы ставим точку на неких отношениях с мужчиной и свободным, с которым была эмоциональная зависимость. Мы делаем выбор в пользу себя, в пользу нового. Мы переходим, именно мы переходим в состояние мага. Хочу, могу, делаю. Принимаем это волевое решение выйти из этих непонятных отношений. Идем по шуту в новое. Все. Что гремит? Опять же таки, да, переворачивайте на себя, как это у вас проигрывается. То есть, ну, тут скорее даже не отношения, тут скорее иллюзия об отношениях. Тут, Вот тут вот, понимаете, очень интересно проигрывается. Тут вообще не про личную жизнь, тут про работу. Мы не можем сконнектиться с людьми. Абсолютно нет коммуникабельности. У нас на работе не все хорошо, не все гладко. Как-то все не получается. Мы постоянно с кем-то... То есть это такой конфликтный месяц у нас, да, вот 3 месяца. Конфликтный период. Мы со всеми ругаемся, мы ни с кем не хотим общаться, у нас ничего не получается. Мы вообще держим оборону собственной границы, мы не хотим никого не видеть, не слышать, не знать. То есть если мы с кем-то затеваем разговор, то он обязательно должен перейти в скандал. То есть мы внутри себя чувствуем себя очень одинокими. Да, тут не про личные отношения, нет, мы в принципе от людей скрываемся. Мы не хотим никого не видеть, не слышать, не знать. Как? Да. То есть и это влияет на все сферы. То есть это не личная жизнь конкретно, это и работа, и просто общение с людьми. Мы загораемся от друзей, от родственников, от всех. Мы не хотим вообще никого видеть, не слышать. То есть у нас на работе это все нехорошо, да. И вот это вот состояние внутреннего раздора. То есть тут не сколько депрессия, сколько пассивная агрессия вообще на общество, на людей. То есть, ну прям вот не подходил, убьет, называется, да. На пороге что стоит? Это ближайшее будущее. Ну, тут ну, прям вот видите, сколько фигурных карт. Тут мужчина проявляется в формате приехал-уехал. То есть на пороге что стоит? Мужчина, который будет приезжать, брать свое, завоевывать и уезжать. Приезжать, уезжать, приезжать, уезжать. То есть мужчина-то будет как бы проявляться, да,
но он не будет смотреть в нашу сторону. То есть он все равно будет показывать, мы будем постоянно видеть уходящую спину, да. То есть мы не сможем сделать никакого... То есть это месяц просто как вот он никакой, он не динамичный, в нем нету ничего. То есть тут мы как будто вот по четверке мечей мы как будто вот не хотим ничего делать, а вот мы течем по течению. У нас мы как вот мертвая доска, лежащая на воде. То есть мы течем туда, куда нам, мы несемся туда, куда нас вода несет, да. Тут не про что, мы как будто ничего не чувствовать не хотим просто. Он приехал, уехал, приехал. То есть тут нету ничего, тут вообще никакой подоплеки нету. Да, нам тяжело вообще хоть что-то, хоть какие-то телодвижения делать. Мы ничего не хотим, мы просто вот находимся в четверке жезлов. То есть мы не разочарованы вообще в принципе во всем, да. То есть тут такая депрессия, агрессия, ставение точки на неком мужчине. Я говорю, тут как бы отношений-то в принципе нет. Тут максимум формат приехал-уехал. И вот этот вот период, он про какую-то внутреннюю борьбу, внутренний какой-то раздрай, что ли, я не знаю. То есть вот этот период мы закрываемся в себя. То есть он как бы приезжает, да, мы его видим, но мы уже как бы не надеемся ни на что. А тут как будто душевное просто все тут. Я даже не чувствую вот как будто живой энергии, да, человек как будто смирился с неизбежным падением в бездну, что ли. То есть ничего хорошего не будет, да, тут такая прям депрессия. Все, я благодарю королеву Пентаклей, я еще раз извиняюсь за задний фон. Мы переходим к королеве мечей. Что стучит, что гремит на пороге, что стоит. Я напоминаю, что расклад общий проиграется не у всех. За личным раскладом обращайтесь в мои контакты в описании под видео. Можете писать в WhatsApp, в Telegram, в Одноклассники. Первый расклад на сферу личной жизни абсолютно бесплатно для новых клиентов. Итак, что стучит? Это отдаленное будущее, это наши полгода. Что гремит? Это более близкое будущее, это где-то 3 месяца. Но опять же таки, вы можете свой период загадывать сами. И на пороге что стоит? Что стучит? Отдаленное наше будущее. Мы выходим из какой-то депрессии, из какого-то кризиса душевного, который был в нашем прошлом. У нас есть силы, у нас есть желание, мы готовы взобраться на гору Эверест, мы готовы покорить все, что можно покорить, мы готовы завоевать все, что можно завоевать. Мы вообще готовы сейчас на все. То есть тут карта импульса, мы готовы расширять границы импульса, мы готовы сесть в свою колесницу, по тусу жезлов, идти в свою десятку пентаклей, и вообще нас по рыцарю меча еще никто не остановит, да. Все непонятки мы просто собьем на своем пути, и нам ничего не помешает. То есть мы прекрасно понимаем, что в нас столько энергии кипит, что мы сейчас готовы вообще вот прям вот изменить мир, правда, да. То есть мы выходим из какого-то душевного кризиса, именно из душевного кризиса. Ну, у нас тут ну да, вот тут тоже. Тут с мужчиной формата секс, ну как бы кайфанули вдвоем, да, и как бы и двоим-то хорошо в этом, да, и вдвоем не про чувства, и тут как бы отношения не про чувства, тут про формат чисто сексуальный, да, не про формат приехал, уехал, тут обоюдно, да, обоюдно, никто не хочет двигать отношения дальше кайфа, грубо говоря, да. То есть мы оба, 2 человека, закрываются от
движение отношений. То есть тут как будто договоренность, что дальше вот этого всего ничего не будет. Да, они как будто оба, да, договорились о том, что ничего не будет дальше. Это просто вот интрижка какая-то, и все. И мы на этом закончим, у нас ничего не будет дальше. На пороге что стоит? Так, это вот у нас самое ближайшее будущее, буквально месяц. Ух ты, как нас накрыла любовь. Да? Ну, мужчина не свободный. Хочет интрижку завести с женщиной. То есть мужчина не свободный, он внутренне себя чувствует плохо. Он хочет просто отдохнуть хочет. Да, тут нет не про чувства. Тут мужчина просто хочет отдохнуть от семьи. То есть он не говорит о том, что я хочу уйти из семьи, там, новую любовь, туда-сюда. Да нет, он просто хочет почувствовать себя как будто живым, понимаете? Он хочет завести интрижку, чтобы почувствовать себя живым, что он еще мужик, что он еще может, да? Что он еще нравится женщинам, да? Тут вот такой товарищ будет на горизонте. То есть у вас и будет с ним вот эти отношения, да, легкие, потому что вы как бы оба не будете хотеть двигать их дальше. Да, он не будет готов как-то в них вкладываться, он даже будет с чувствами как-то бороться. Тут как бы все понятно, вот все-таки вы, как тайная женщина, все равно у вас будут внутренние чувства к нему, да, то есть получается в любом случае вы будете чувствовать к нему. Но это так мимолетно, этого так немного, что вы очень быстро переживете и пойдете в новое. То есть про что тут вообще вся история? Про то, что на вашем горизонте появится мужчина или уже, может быть, появился, да, переворачивает себя несвободный, который захочет просто интрижку, просто почувствовать себя живыми с женщиной. Да, тут не про чувства, тут не про стабильность, не про что-то глобализм какой-то, да, в отношениях. Нет, это просто он хочет почувствовать себя живой женщиной, он хочет почувствовать себя мужиком, в конце концов. Вы как-то коннектитесь, договариваетесь, что вы оба кайфуете, но дальше ничего не будет, да. И тут на фоне вот этого всего все-таки у вас какие-то чувства там будут потихонечку идти, да, но они малого формата, они такого небольшого формата, вы очень быстро эти пострадашки переживете, они даже как-то вас не зацепят особо, да. И по колесу фортуны вы пойдете в свое счастливое будущее. И вот это вот все даст вам импульс, энергию идти в будущее, идти в свою, да, вот переход на новый уровень, совершить какой-то скачок, у вас будет импульс, скачок, перейти на новый уровень. То есть я тут пострадашек-то не вижу, тут как бы все будет нормально у вас, да, вы сделаете правильный выбор, потом, который приведет вас в ваше солнышко, в ваше счастье. То есть вот этот вот, как это даже скорее не любовные отношения, это какие-то партнерские отношения, да. И эти отношения, они дадут вам импульс для того, чтобы вы как бы зарядитесь, как батарейка энергии, и пойдете покорять свой Эверест. Ну, как-то так, да. То есть тут не про чувства, тут чисто вот насытиться, да, вот как батарейка зарядится, и каждый пойдет в свою сторону. То есть это не про любовь прям какую-то, да. Все, я благодарю королеву мечей. Я напоминаю, что расклад общий проиграется не у всех. За личным раскладом обращайтесь в мои контакты в описании под видео. Пишите в WhatsApp, в Telegram, в Одноклассники. Для новых клиентов первый расклад на сферу личной жизни абсолютно бесплатный. Так что не стесняйтесь, пишите. Прошу ставить лайки, оставлять комментарии и подписываться. Все, я всех благодарю. И тем, кто поставит тайм-код, буду очень благодарна. Оттараторила. Все, всем пока-пока.